Я спустилась с нашей горки в долину и хочу вам показать интересное дерево. На этом дереве растет не только мох, но и вот это удивительное растение. Это мистлтоу, амела. По традиции, если влюбленная пара проходит под этим растением, надо поцеловаться. И на Рождество, на праздник даже продаются веточки мистлтоу на счастье и радость.